Дурень Нинил и жена его Нинилушка. Жили муж да жена. Жена то умная, а муж то не очень. Вот идет он на работу или куды там. Глядит, мужик рожь сеет. И он и кричит ему: мужик, сеять бы тебе не пересеять, да чтобы у тебя ничего и не выросло. Ой, как его мужик схватил, да трепал всего и стрепал до полусмерти. И он возвращается домой, платит: Нинила, Нинилушка, все это мое несчастье. Чего там? Да вот иду, мужик рожь сеет, я ему и кричу: сеять бы тебе не пересеять, да чтобы у тебя ничего не выросло. Дурак ты, дурак, надо было говорить: возить бы тебе, не перевозить, носить бы тебе, не переносить. Хорошо, хозяйка, пойду скажу. Идет, а навстречу покойника несут. И он и кричит: возить бы вам, не перевозить, да носить бы вам, не переносить, да. Как его трепали, чуть живой остался. Приходит домой и платит: Нинила, Нинилушка, все это мое несчастье. Чего там? Да вот я иду, а покойника несут. Я и кричу: возить бы вам, не перевозить, да носить бы вам, не переносить. Ой, дурак, надо было говорить: ведь на память. Хорошо, хозяйка, пойду скажу. Идет, а навстречу свадьба идет. Он и давай им кричать: ведь на память, ведь на память. Как его трепали, и стрепали до полусмерти, едва домой приполз. Нинила, Нинилушка, все это мое несчастье. Чего там? Да чего иду, а свадьба идет. Но я им и кричу: ведь на память, ведь на память. Ой, дурак ты, дурак. Надо было петь да веселиться, тебе бы пирог выкинули. Пойду, хозяйка, попляшу. Идет. Идет, а у мужика увин горит. А он давай петь да веселиться, да пляшет, да. Мужик как его хватил и стрепал до полусмерти. Тот едва домой приполз. Нинила, Нинилушка, все это мое несчастье. Иду, а у мужика увин горит, а я давай петь да плясать, да. И стрепали всего. Она говорит: дурак ты, дурак, надо было ведро схватить да залить. Хорошо, пойду. Идет, а мужик свинью палит. И он схватил ведро да залил все. Ну, мужик, конечно, его и стрепал. Тот опять домой, опять платит: Нинила, Нинилушка, все это мое несчастье. Дурень ты, дурень, разве так делают? Надо было говорить: шури я по мясу. Хорошо, хозяйка, пойду скажу. Идет за дворками, а в нужном месте мужик сидит. А он и кричит ему: шури я по мясу, мужик. Тот его схватил и снова истрепал. Приходит домой, опять плачется: Нинила, Нинилушка, все это мое несчастье. Да чего? А вот как у дела. Иду за дворками, мужик сидит в нужном месте. Я ему и говорю: шуре по мясу. А он меня истрепал всего. Дурак ты, дурак. Надо было говорить: терна гадина с дороги прочь. Хорошо, пойду, хозяйка, скажу. Идет. А поп обходит скотинку на поле. Тут и он и кричит ему: терна гадина, с дороги прочь. Ой, как его тряпали. Никуда так не тряпали. Едва приполз. Опять: Нинила, Нинилушка, все от мое несчастье. Да чего? Да иду на поле, поп скотинку обходит свою. Я ему и говорю: терна гадина, с дороги прочь. Дурень ты, дурень, надо было говорить: батюшка, благословите меня. Пойду, хозяйка, скажу. Ну ладно, идет, а навстречу ему медведь попадается. Он руки-то сложил, тянет медведю, говорит: батюшка, да благословите-то меня.
а медведь его лапами-то всего затипал, и чашу-то его с головы прочь. Вот так и жизнь кончилась, и сказочка кончилась.